Привет, привет, мои дорогие. Мы, как всегда, на прогулку вышли. Не видно, какой пар. Сегодня холодно. Минус 18 пишут. Но ощущение, как будто так и есть. Очень холодный воздух. Но все-таки надо выйти, свои кости, в общем, разомнуть. Мелина, осторожно. Пойдем, пойдем, пойдем. Тут много глины. Блин, ну, ходи нормально. Извините. Прям бешеная, короче. Да, я нервная стала. Мусор у меня выкинем. Походим. Еще надо мне зайти в Сбербанк. За садик снять денежку. И на следующей неделе планируем. Посмотрим по ее состоянию. Ну, как обычно. С желтыми волосами она уже все, не ходит. Успокойся. Там одна воспитательница, ей не нравилось. Ее как бы уволили. Ну, ее уволили. На кружки мы не ходим. Это все дорого без прописки. Еще время надо. Для меня приоритет это, чтобы она не кашляла. Витамин D дала ей, рингалин дала ей. Рингалин дают 3 раза в день, по 2 чайные ложки. От сухого и влажного кашля. Вроде как помогает. Ну что ты замуровываешь, а? Что-то тет. Это грязь на кабардинском. Ну все, пошли. Смотрите, какого котика мы сделали. С усиками, с глазками, с прической, да, Милюша? С хвостиком таким мохнатым. Видите, какие интересные я видео снимаю? Снежного барса. Это все Мелина. Это что, пупок кусю? Детей мало гуляют. Мы тоже гуляем. Да? Ну что ты взять не можешь? Это что, Милюш? Это типа одеяло, да? Да. Да, и туда, но сделала одеяло под фердеи. У меня нету этих варежек. Пойдем. Угу. Хорошо. Чей нос, Амелина? Тигра. Пошли, пошли. Вот. Все куда-то идут, спешат. Мои дорогие, вот такой творог Амелины я купила. Амелиния. Мама лама. Тут бифидобактерин ацепол. Сейчас перемешаю. Это для желудка, ну для кишечника. После антибиотиков. Попробую. Что она делает? Ты что, ножками дрыгаешь? Сейчас только проснулась. 9 час. Сейчас я ложкой размешаю и дам тебе. Вот, перемешала. Консистенция нормальная. На, кушай. Вот эту наклейку поменяем. Это что? Черника. Кушай. А почему такая розовая?
Ну это же черника. Коммуналочка, блин, наша. Почему, блин, наша? Не блин наша, а блин пробел наша. Все, я съем. Отдай, я съем. Нет. Отдай, я съем. Нет. Да блин, Амелина. Я не Мелина. На. У тебя что, ручки дрявые? На, сама кушай. Ой, я тоже чуть полежала, поспала. Ну как, подремала. Если смешать красный, розовый и белый, какой цвет будет? Серо-буро-малиновый. Смотрите, мои дорогие, на стейке вот так вот разрезала красиво. Посолила. Вредная Тут мама. рис. А ты не вредная? Тут рис длиннозерный и такой. Не длинный, короче. Я всегда смешиваю длиннозерновой. Где он? И такой. Сейчас вот тут видно. Короткий, короче. Потому что длиннозерновой, он на вкус такой не очень вкусный. Все падает. Вот все падает. Уйди. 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 Не уйди. Ничего не разлилось, в принципе. Кушай. Ай, это тоже индюшёная голова. Мои дорогие, поставила рыбу жариться. Я не пойму. Стейки нормально были? И вот такие вот дырочки образовались. Не знаете, что это, с чем связано? Стала обжаривать филе, и оно прям провалилось. И тут провалилось. И тут провалилось. Странно. Странные дырочки. Ну, наверное, так и должно быть. Посмотрим на вкус. Я умылась. Покажи тюленя. Собачку тюленя. Вот такой тюлень. Видите? Плавники. Задние, передние. Как тюлень говорит? Убери-ка вот эту штучку. Вот это покрасивее. Красивее было? Ну покажи, вот, а то не видно. Видно. Вот он. Ой, ты Тюлень зачем такой. на мой тапочек? Короче, вот так вот, такой тюлень. Тюлень-собачка. Морская собачка. Кушать. Короче, вот такой вечер у нас, да? Кусюня, ну не лежи, давай. Все, давай, идем домой. Идем домой. Встань, я тебя сфотографирую. Давай, вставай. Нет. Ладно, потом. Пошли, пошли в садик. Наконец-то. Покажи свою ножку. Ножку. Доброе утро, мои дорогие. Смотрите, я вчера подшила вот эти. Ну и где резинка? Ой. Подшила называется. Одна резинка. Вторая резинка. Вот. Вот резинки. Все, пошли. Нас тут чистят. Крыши чистят. Наконец-то. Мелина, отойди, сейчас на тебя брякнет. Ой, стоит и смотрит. Наконец-то мы идем в садик.
Погода мерзкая. Ну как? Лед, гололедица. Подмерзла. Дождик был, после дождя морозец. Спокойно приберусь дома. И она развлечется. Деток новых взяли. Девочек, мальчиков. Я рада. Что-то мне не нравится. Это резинка, блин. Не в ту степь. Ладно. Будет меня. Резинка что-то не держится. Горшочек возвращаю в садик. Подожди. С чулочкой. Бессмысленно. Что я подшила, что не подшила, бессмысленно. Смысла нет, короче. Не держится. Амелина, дорога. Короче, мои дорогие, потом сниму. Привет, мои дорогие, еще раз. Я с вами здоровалась утром, когда отводила Амелину в садик. Сейчас 2 час, без 15:02. Я уже отдохнула, поела, позавтракала. Повисела в YouTube, посмотрела, позависала, немножко расслабилась. Теперь надо прибираться. Может быть, кому-то будет интересно, может, кому-то неинтересно. Каждый в своем мире живет. Каждая женщина делает одни и те же рутинные действия. Сама убирает, стирает, готовит. Это и так в жизни мы делаем, и так... Ну, как бы понятно, что надо за собой убирать, мыть посуду, но, может быть, кому-то и интересно, замотивирует, может быть. В общем, снимала я пару дней, нечего было снимать, и решила заснять уборку. И, может быть, назвать ее, допустим, мотивация к уборке в коммуналке. Сегодня у меня в плане дня, вчера я стирала, но... Не все достирала. Сегодня, наверное, не буду стирать. Сегодня у меня упор на уборку. Буду застилать кровати, убирать вещи, шкаф приводить в порядок. Полы помою в комнате и на общей территории. У нас коммунальная. Нужно полы помыть и на кухне, и в ванной, в туалете. Еще буду мыть ванну и туалет. Ну, это как бы душ. Там просто... Пол, вот этот чугунный, наверное, он быстро грязнеется, желтый становится, его надо быстро, ну, периодически мыть, всегда мыть. Залью отбеливающим средством с хлором и продезинфицирую. В общем, я, как всегда, в своем платье, но я сейчас переоденусь. Эти прыщи у меня что-то не проходят. Это, скорее всего, от сладкого. Сладкое убирать надо. Амелинка в садике, она, короче, зашла, такая на меня забила уже, носки снимает и отдает этой воспитательнице, такая, возьми. Все, она про меня забыла, сразу убежала, переоделась, я рада очень. И воспитатель нас тоже поприветствовали, сказали, что они рады нас видеть. Долго нас не было, 2 недели, наверное, мы не ходили. Ну, лечились. Сейчас у них тихий час. Забирать буду я где-то в 6:30 выйду. До 6, до 5 управлюсь. Тут что, одна комната, но быстро грязнеется. Везде пластилины. В общем, приятного просмотра, если останетесь со мной. Сейчас буду переодеваться.
Мои дорогие, все, я иду за дочкой. 8 час. Хотела вам показать снег. Смотрите, какой он блестящий, подмерзший. Смотрите. Лопается. Красота, да? Но очень скользко. Такую мелочь все замечаю. Блестяще, красивая, как леденцы. А тут строят. Все дела я успела сделать. И тут блестит, смотрите. Так хорошо на душе, когда все убрано, все чисто, все приготовлено. И когда белье постирано. Смотрите, блестит. Привет, Амелина. Вот и моя принцесса. Что ты кушаешь, Амелина? Что ты кушаешь? А что? Покажи, что за конфета. Я не покажу. Покажи. Нет. Не покажу. Ладно, не показывай ручками. Ой. Ватрушку я сегодня брала. Ей оставила одну. Чай будешь? Мелина, чай будешь? Милишка. Короче, она дома. Я смотрю фильм на домашнем. Ой. Пока шли домой, она мне мозги сделала. Везде гололед, хочет играть на площадке. Вот Амелина, нельзя маму бить. Бить нельзя. Маму бить нельзя. Вон твои игрушки. Где твои мишки? Такой у нас вечер, мои дорогие. Не мишки, а бурынды, Мики. А бурынды? Не бурынды, Там все вещи чистые, просто так вот заношу, чтобы высохло. Я, короче, тут, извините, зеваю, нашла внутри дивана Горький. Начала читать, знаете, так захватывающе. Билет тут какой-то мужа. 2009 года, короче, билет. Куда-то они ездили. 2010 года. Вход на мероприятие Red Bull. 3-й этап мировой серии по фристайл мотокросса. Короче, 14 лет этому билету. Читаю, все так хорошо объясняется. Все так воображается, все представляется. Ну, единственное, надо читать, а я в интернете сижу. Милиша, всем пока, скажи. Всем пока, скажи. Короче, всем пока, мои дорогие.